Совмещенный санузел. Небольшая ванна 1,6 метра. 1,5 метра, даже не 1,6. Смеситель. Сюда подключаться будет унитаз. Это фановая труба. Это короб для счетчиков. Вон там розеточка будет. Это короб для полотенцесушителя. Здесь сбоку ванной экран. Собственно, кран открывается для того, чтобы можно было сюда что-нибудь поставить или просто прибраться. С амортизатором, то есть бросаем, она плавненько сама доходит. Далее фановая труба. Здесь есть доступ к ревизионный доступ к дырке в фановой трубе, которая вот так крутится. То ли эти две плитки, то ли эти две, они вынимаются на магнитиках, и можно получить доступ к этой части трубы. Теперь счетчики. Чтобы увидеть показания счетчиков, открываем эту дверь. Вот так вот. Полный доступ получаем к счетчикам и коммуникациям водопроводным. Дверь снимается примерно за 10 секунд при желании. Также с амортизацией. Так, теперь ревизионный люк для полотенцесушителя. Также бамс, и открылся. На 2 петлях он. Можно перекрыть воду к полотенцесушителю, или также принудительно пустить воду только через него, а не параллельно еще ему вдобавок, как обычно все делают. Это если уж совсем будет холодно зимой. Тоже с амортизатором. Бамс. Сама дверь закрывается. То есть бросаем ее. И она плавненько сама закрывается. Смеситель термостатический. То есть вот здесь мы указываем температуру. Вот рисочка. Например, там вот так вот похолоднее. Или напротив погорячее, если хотим. Погорячее просто так не получится крутнуть. Здесь специальная кнопочка снизу есть. Пока ее не нажмешь, он не будет крутиться погорячее. Сделано для того, чтобы не обжечься, случайно задев этот рычажок. Вот кнопочка. Сейчас она отщелкнется, когда дойдет до 40 градусов. Щелк. И обратно уже не хочет. То есть это значит, что вот сейчас я выставил температуру 40 градусов. Включаю водичку на душ. И там температура 40 градусов у воды, ни больше, ни меньше. Так работает термостат. Меняем температуру. Соответственно, температура там также меняется. Почему такая слегка необычная система? То есть вроде как из стены у меня подключен душ. Это сделано для того, чтобы когда здесь будет какое-то заграждение от капель воды, чтобы они не падали из ванной наружу, не мешался душ, вот этот шланг, чтобы он не мешался вот здесь, вот в этом месте. Он здесь будет проходить и мешаться. Я сделал внутристенную коммуникацию. Вот здесь она лежит, труба. Вот сюда проходит. И вот она. И таким образом я соединил выход на душ с этой трубой. И с другой стороны к этой трубе подключил душ. Просто типа удлинителя внутри стены. Мне кажется, это довольно неплохое решение. Не нужен дополнительный смеситель, кстати, нужно ставить на ванную. Сюда я при желании могу подключить тройник на тропический душ наверху и на обыкновенный такой вот ручной душ.
Если сейчас еще покрутить ниже, то польется водичка отсюда. Но у меня раковины пока нету, будет литься на пол. Мы этого делать тогда не будем. Ну, как-то так.